Навсегда ли покинул Джонни Депп пиратов после решения апелляционного суда? Означает ли это, что пираты Карибского моря без Джонни Деппа обречены на провал? Уберут ли аниматроника Джека Воробья из парков аттракционов Дисней, когда студия решила переписать вселенную пиратов? Обо всем этом через несколько секунд. Привет, вы смотрите файлы Джонни Деппа. Ставьте лайк и подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить свежие новости вокруг Джонни Деппа. Джонни Депп и его поклонники, если на то пошло, в последнее время переживают неспокойные времена. В ноябре прошлого года актер проиграл длительный судебный процесс против желтого газетного издания The Sun. Джонни Депп и его лагерь с самого начала отрицали все обвинения. Бывшие девушки Джонни Вайнона Райдер и Ванесса Паради даже выступили на его защиту на разных этапах судебного разбирательства. Однако, как только Депп проиграл дело в высоком суде прошлой осенью, его отрицание обвинений осталось без внимания в отношении занятости. Актера попросили добровольно уйти с главной роли Геллерта Гриндевальда в саге «Фантастические твари» от Warner Bros. Что касательно пиратов, то официальных данных пока что нет. Возможно, Дисней ждут апрельского решения по разбирательству между Деппом и Хёрд в 2022. Станет ли Марго Робби теперь главной героиней новой вселенной пиратов? А вот Мадс Миккельсен взял на себя роль Гриндевальда в «Фантастических тварях 3». Это уже официально. Поклонники, в частности, выступили с петицией против решения уволить Деппа, в которой требуют, чтобы актер повторил свою роль Джека Воробья. На данный момент петиция набрала более 500 тысяч подписей. Дисней ранее указывал, что они могли бы рассмотреть возможность включить Джонни Деппа в «Шестых пиратов», если бы он выиграл повторное судебное разбирательство или апелляцию в Лондоне. Однако апелляционный суд принял решение, что голливудский актер не может обжаловать решение судьи Эндрю Никола, который курировал разбирательство по иску Деппа. Согласно отчету The Guardian, актер обратился в апелляционный суд с просьбой разрешить ему обжаловать решение с целью отмены его выводов и назначения повторного судебного разбирательства. Однако после слушаний на прошлой неделе, в четверг, суд отказал Деппу в разрешении на подачу апелляции. Лорд-судья Андерхилл и лорд-судья Дингеманс подчеркнули, что обжалование решения судьи первой инстанции по вопросам оспариваемого факта столкнулось с серьезными трудностями. Это, вероятно, означает, что надежда на приход Джонни Деппа во франшизу «Пиратов Карибского моря» тускнеет, поскольку студия Walt Disney указала, что повторное слушание было единственным способом, после которого они рассмотрели бы идею возвращения капитана Джека Воробья. На момент публикации этого видео не было никаких обновлений относительно того, сможет ли Джонни повторить свою роль Воробья в будущем фильме киносаги. Но, повторюсь, Дисней, возможно, ждет решения по апрельскому слушанию в 2022. Я думаю, выражу мнение большинства зрителей и поклонников «Пиратов Карибского моря», когда скажу, что дальнейшие фильмы обречены на провал без Джонни Деппа. Вспомните, кто зародил в вас жажду увидеть продолжение «Пиратов», требуя новый фильм снова и снова. Верно, Джонни. Он стал своего рода изюминкой саги. Не стоит отметать в сторону и других не менее знаковых и значимых актеров, но согласитесь, Джонни Депп сделал эту франшизу. Недаром актер стал самой кассовой звездой, принесшей Дисней огромную прибыль. В связи с недавними новостями об актере, фанаты прокомментировали, как они относятся к аниматронику Джека Воробья, который уже много лет является частью аттракциона «Пираты Карибского моря» в парках Диснея. Для некоторых, если персонаж Джонни Деппа останется в парках, это может отправить неверное сообщение, в то время как другие считают, что Диснею не следует трогать аниматроника Джека Воробья, поскольку он добавляет привлекательности паркам. Подавляющее большинство хочет, чтобы Депп остался в роли Джека Воробья в аттракционе Дисней. В целом результаты действительно были ошеломляющими, так как Джек Воробей остался фаворитом. Кроме того, читатель Inside the Magic Брэндон Ди недавно прокомментировал одну из статей, объясняя, почему он считает, что персонаж Деппа, Джек Воробей, является неотъемлемой частью франшизы и привлекательности пиратов. Джей Ди – один из моих любимых актеров всех времен. Чутье и харизма, которую он привносит в персонажа Джека Воробья, уникально для Деппа как великого актера. Это не то, что можно так легко воспроизвести и заменить. Независимо от того, что происходит за кулисами в жизни Деппа, он является иконой франшизы «Пираты Карибского моря», и его удаление только повредит франшизе. Я даже не хочу представлять мир, в котором Джека Воробья играет кто-то другой. Это почти преступно, и я, например, не буду тратить свои деньги ни на что из «Пиратов Карибского
Карибского моря, кроме Джонни Деппа. Я не понимаю, чем это может закончиться хорошо для Диснея, поскольку я уверен, что большинству людей не будет интересно смотреть фильм без Деппа. Позор тебе, Дисней, тебе должно быть стыдно. А пользователь ITMG сказал, что он не может смотреть фильмы о пиратах Карибского моря без Джонни Деппа, не говоря уже о парках. Серьезно, фильмы о пиратах Карибского моря без Джека Воробья – это как Индиана Джонс без Харрисона Форда в роли Индианы Джонса, фильмы о Джеймсе Бонде без Джеймса Бонда, фильмы Гарри Поттер без Гарри Поттера. Не теряйте этого замечательного персонажа, и никакой другой актер не сможет сыграть главную роль. Джека Воробья не сможет сыграть никто, кроме Джонни Деппа. А как вы думаете, стоит ли Диснею вернуть Джонни к роли Джека Воробья, даже несмотря на решение суда? Ведь Хёрд продолжает работать на крупную студию, хотя все знают о ее лжи под присягой. Важно ли вам мнение судов по отношению к Джонни? Пересмотрели ли вы ситуацию после отклонения апелляции Джонни и на какой стороне теперь, Деппа или Хёрд? Напишите мне в комментарии все ответы, лучший отправлю в закреп. А на сегодня все. С вами был Владимир и файлы Джонни Деппа. И как всегда, держим кулаки за Джонни. Всем удачи и пока-пока.